дорожка идет поверху какая-то у нас вон там. А так она идет. И куда она ведет, неизвестно. Только что сочинил сам эту старую песню. О, грибники идут. Сейчас спросим, куда эта дорожка идет. Грибники, охотники. Добрый день. А куда эта дорога идет? Вот это туда. Вот это? Да. А так, если? А так? Да-да. Старую Вилгу. Старую Вилгу. Ну мы-то по реке путешествуем. Мы сами из Петрозаводска. Так что ничего не... Старую Вилгу. Ну, километра 2,5. Так Вилга вроде она там где-то, нет? А? Вилга же она там где-то, нет? Нет. Вот прямая дорога, если вот. Угу. То это по прямой, если не по речке. Ну понятно, спасибо. Диверсанты в числе 2 человек. Где они? Не вижу. Нету. Ну ладно.
Единственное удовольствие путь назад. Здесь неплохо, даже можно укрыться от дождя. О. Наночка, ты что, домой собралась? Давай посидим. Иди сюда. Нана, иди сюда. Подстилку-то я тебе не взял. Не показал, как собака с колбаску ест. Придется поделиться. Я еще буду колбасок вешать, да? Ну, чай я тебе не предлагаю, да? Вода есть.
Не видно собаку. О, маскировка, да? Копчики. И там памятник, по-моему, в деревне есть. Вот оно с чем связано. Ну почему пена здесь так кружит? В прошлый раз еще заметил.